Ебать, Вова, братан. Ты проснешься и ты просто охуеешь. Пизда ты храпишь. Вовочка и Гекс спят. Или нет еще? Ну, в процессе. Короче, отдыхали. У меня сейчас голосом пиздец полный. Доброе утро, если что. Мы с Гексом все хорошо, бухали хорошо. Ручку я вот выбил и что-то вот так вставил ее. Ебать. Типа, ну хуй знает, что у меня в голове было. Ну пиздец, это рабочая, кстати, система. Она вверх теперь открывается, если что. Бля, короче, меня грузит опять. Хуярим. Ну ладно, давай. Бля, вы что, втроем? Ладно, окей. Погнали. Короче, нашли тут какую-то баночку, открыли, пьем. Ты точно баночку? Вот это вот, а это оказывается пиво, блядь. А мы уже, ну, типа, водку в сторисах. Кстати. Да, я ее покупал. 2 евро банка, прикиньте. Похуй, типа, просто я думал это попить. Мы сейчас уже на понижение, получается, с Гексом пошли. На. Нет, я сказал 2 евро, чтобы ты понял, какая-то хуйня. Это такая хуйня, это просто шок. Короче, Русня едет на отдых. Вот что я хочу сказать. С голосом у меня что? Не знаю. Нам надо с тобой поехать в какую-то Турцию, all-inclusive, понял? И бухать там на баре, блядь. Просто бухать не выходить вообще. Знаешь, как русские приезжают в турецкие отели? Вот это нам надо так поехать. Тупо не просыхая, бухать и стримить, бля. Вот это нормас. Хорошая идея. После разбанчика. Чтобы... Пишите плюс, короче, мы обязательно ебанем. Да. Приехали уже в Голубую лагуну. Надеюсь, фотки получатся хорошие. Но я надеялась, будет темнее. Ну, заебало везде ссать. Это просто пиздец. Слушай, короче, мы угорали в детстве. Я подходил к другу, пинка под жопу давал, там писька заворачивается, он в штаны ссал, блядь, типа. Молодой стоять. Стой. Молодого толкнул, короче, обоссал, блядь, штаны, блядь, бедолага, нахуй. Это охуенно. Ну, приколы мужские, все шарят, блядь, что такое друг сыт, блядь, типа, надо толкнуть его, чтобы писька завернулась. У меня не завернулось. Ты просто заебал ссать везде, блядь, уже. Все, мы уже подошли, чуваки. Смотрите, водичка какая. Какая тут водичка? Беленькая, голубенькая. Да, ты еще попей ее. А я хотел, кстати. Значит, Джойну батя написал ненормативную лексику. Нужно взаимозаменяем, тогда цены вам всем не будет, будет супер команда. Охуенный батя палит инста. Ой, бля. Вау, круто. Короче, чуваки, можете нарезать это на YouTube, сторисы выгружать, потому что я потом отдельно пакетик заготовлю всех сторисов. Называйте потом. Разрешаю. Короче, здесь очень много азиатов, и мы с Серегой будем смотреть на члены маленькие. Ха. А? Почему именно мы с тобой? Вован тоже эти жопы снимает. Нет, я просто жопу там вот пропустил из-за Степы, блядь. Кстати, я ему покажу, и он скажет, бля, вот это телефон у ему Вовы, походу, пиздец. Он его прям в воду опустил. Тут так нельзя. Ой, дурак. Почему нельзя? да похуй забей. Ну, типа соли вот эти вот все. Смотрите, какая вода. Потому что вы знаете, Офигеть. да, Влог да, я, да, естественно, вот записываю. Не парьтесь, на ютубе все будет потом все со временем. смотрю. О, Вова, смотри, тут плавчихи есть, вон. Смотри, обернись, Вова. Погоди. Вот тех. Меня, возможно, не слышно, потому что среди всех я, в общем, я намочил один телефон. Не один, мы со Степой. Чё? А также говорил за этот. Да, надо сиськи было побрить. За этот говорю, как он называется? За Мозу. За Ставик. Фиксируй, я буду звонить сейчас. У него идея выбросить телефон, позвонить и найти его. Ну, пипец. Мы долбоебы, которые посмотрели на самое дорогое, вот это последнее Sparkle Wine Picini процесса Extra Day, взяли, и теперь мы ебаный русский, который пьет шампанское.
Жесть какой-то, бля. Вейперы, сука. Кто Вова вейпит? Хай. Девушка намазывает. Раз в день можно мазать. Have Have tried mask in how much one day. mask we can use per day? I usually use it for like 10 or 15 minutes. Yes, but Once have a week. number one. I usually use it once a day. Once But I mean, it's just deep cleansing. So if you want to try it again, it's not gonna harm your skin. Если захочешь взять это еще But раз, I would recommend doing it just once. Ага. Мария рекомендует взять один раз. Okay. Ну, Диан, тебе You пиздец. have good шапка, you know? And like cap, yeah. Yeah, It protects my hair. Yes. Yeah. Сука, гекс, блядь. Я тоже хочу, чтобы меня It помазали. deep cleanses your skin and strengthens it. Money have yeah, how many in 1 month? In Oh. this It depends on how much I work, but the salary in Iceland is quite good. Какой этот вопрос? Okay. Go back. How much How much money? yeah. Okay. Go. That yogurt looks so good. Гекс, Шо? да похуй, давай, поплыли. Как этот, блядь, река? Бля, напой. Ну ты понял, и так на стриме. О, лайк, и что-то там. Короче, меня прозвали Гексагук. Теперь я Гексагук. Мы намазались белыми масочками для того, чтобы нам было хорошо после сауны. Блин, это пипец, все такие белые в этих масках. Но маска, кстати, приятная. Лава скраб, силика мут маск. Хрен знает с чего, но с какой-то глины, короче. Стойте. Блять. Сколько здесь баранов? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. 9 баранов. Куда ты, блядь, Гекс? Бараны, стойте! А там правая территория, да? А вон там мы живем. Чё ты встал, козел? Бля, слушайте, если он за Гексом пойдет... Бля, тут говно, аккуратно. Бля, ебать, лепеха. Бля, тут насрано, конечно, я ебал. Куда не скачут, нахуй? Подписчики, вы куда? Блять, эти долбоебы вскрыли мне дверь, сука, и завалились. Я вижу, блядь. У меня закончился спирт, потому что Саня, блядь, упал своей, сука, жопой в трусах мне на кровать. Пизда. Бля, Диана, это пиздец. О, она сторис пишет, походу, бля, облилась. Нахуй они меня, блядь, просто вскрыли? Сейчас эта кровать пойдет. Почему Саня, блядь, в трусах, нахуй? Бля, Вова, ты понимаешь, мы сломали какого? Меня въебало просто. Вова, это пиздец.